Всем привет! С вами Юля. И сейчас я хотела бы показать небольшое видео, как я собираю чай от простуды, от кашля себе на зиму из трав, которые вот были собраны у меня в саду. Сейчас они тут разложены. Вот так вот в мешочках. Это липа, это мята и различные другие сборы. Это вот корни. У меня есть видео, где я рассказывала, где я в саду все это собираю. Сейчас я сделаю такую смесь. Вот прямо здесь буду в эту коробку складывать, потому что знакомая моя простужена, и я ей говорю, сделаю тебе чай, смесь свою, которую я обычно тоже употребляю, когда зима, когда простуда, когда кашель, когда горло болит и так далее. Значит, тут, конечно, у меня именно в этой части собраны травы для этого именно чая от простуды. В другом месте, вот дальше немножко, вот там у меня травы для чая, который просто травяной чай, там и клевер, и какие-то травы, которые не обязательно именно от простуды. Здесь я буду прямо вот в этой коробке смешивать и складывать потом в этот пакетик, делать такую ей именно смесь от простуды. Итак, сюда пойдет у меня просвирник. Вот этот просвирник, он у меня в саду тоже рос. Я показывала летом, как он растет. Из него употребляют корни и вот такие цветы и листья. Значит, они идут у меня в смесь. Некоторые цветочки здесь у меня из растения коровяк. Он очень-очень хороший. Именно вот эти цветы имеют такое аптечное ну как даже сказать, аптечная трава, что ли. Хорошо очень идут тоже в смесь травяную от простуды. Вот эти листья просвирника, также и коровяка цветочки, они как мальва, они мальвообразные, мальвоподобные. Они вот на ощупь такие мягкие, то есть они дают при приготовлении чая, когда заливаешь кипятком, такой, как немножко тягучую, такую вязкую воду дают. И именно эта вязкость, и также коровяка цветы вот эти, и именно эта вязкость хорошо влияет на горло, на стенки, когда все это в таком состоянии. Дальше идет липа, обычная липа, вот с таким листиком собрано, цветы и листья. Собраны в июле, летом, когда липа цветет. Очень много липы пойдет в этот чай, потому что она дает, конечно, очень хороший вкус, мягкий такой медовый вкус. Любят дети даже будут пить. Также сюда пойдет у меня ради вкуса просто мелисса, трава мелиссы и мяты, потому что это будет вкус приятный чая, будет добавлять. Потому что просто цветы или какие-то лекарственные травы, например, если там будет один шалфей или подорожник, ну это будет как трава. А когда липа и мята, мелисса, оно дополняет все это, и будет очень хороший сбор. Также пойдет у меня сюда мелисса и мята, я уже сказала, немного мелиссы, немного мяты. Очень хорошо идет тимьян или чабрец в эти смеси. Конечно же, это уже известные растения от простуды. Здесь даже продают у нас в аптеках даже лекарственный чай из чабреца, из тимьяна. Тимьян сироп бывает, тимьян в виде чая. Здесь у меня будут тоже, по-моему, это другой вид мяты, немного добавлю. Дальше у меня опять немножко другой чабрец, он лимонный чабрец, просто будет вкус другой немножко, лимонный. Пойдет у меня в эту смесь. Далее у меня есть собрана трава бузины, вернее не трава, цветки бузины летом собраны, вот такие соцветия, прямо такими соцветиями. Пойдет тоже в этот чай, потому что
Эта трава бузина тоже хорошо идет в эту смесь. И уже вот так вырисовывается красивая такая кучка. Что у нас еще? Из собранных мной трав еще есть календула. Вот пойдут цветки календулы. Вот они, засушенные. Тоже у меня именно в саду они выращены. Календула, она имеет общее противовоспалительное средство. И очень красиво смотрится в чае. И всегда хороша, когда простуда, когда что-то такое. Значит, бузину я положила. Можно немножко еще побольше бузины. Она тоже дает этому чаю приятный вкус. Потому что сейчас пойдут два компонента, которые... вот прямо бузину, она вместе с липой очень хорошо дает оттенок хороший чаю. Так, обычно в саду у меня шалфей тоже есть, но в этот раз, этим летом, как-то он почему-то у меня не стал хорошо расти. И у меня куплены из аптеки листья шалфея, потому что это обязательная составляющая, конечно, чая от простуды. Просто шалфей идеальный. Но, я же повторю, если это будет чай состоять из шалфея, из подорожника, из ромашки, ну, ромашка, конечно, вкус дает, но такие лекарственные травы, то это не очень приятно будет на вкус. А когда это смесь, тут липа, бузина, остальное, то это приятно. Дальше у меня, опять же, из купленного пойдут... Они стоят всего лишь 1 евро в аптеке у нас, какие-то копейки. Лист подорожника, он очень-очень хорош при верхних дыхательных путях простуды. Вот он уже в измельченном состоянии. Он, конечно, везде растет, но в этом году я делала подорожник. У меня есть видео для сиропа от кашля. Поэтому у меня не было времени, я купила просто в аптеке его. Итак, подорожник сюда у меня пошел. И последний компонент, пожалуй, я ромашку еще добавлю. Тоже купленный чай из ромашки. Тоже скорее даже для приятного вкуса, чтобы травяные вот эти вот запахи немножко разукрасить. Вот ромашка обычно пойдет у меня в этот чай. И вот такая у меня смесь красивая очень получилась. То есть все это будет перемешано. Листья, которые... вот высушенные вот в таком виде, вот они не размельченным, они должны сохраняться вот пока так. Когда уже в заварник опускается чай, вот так пальцами они в порошок перетираются, и тогда оставляет растение, тогда остается вот цветок в таком же виде идет, календула, бузина, вот она. Липа вот прям в таком виде. А листья мелиссы и мяты, они немного вот так вот в порошок потом, перед тем, как заварить в чайник, они размельчаются. И желательно прям руками размять и заварить. Тогда травы лучше дают вкус и запах. И более ароматный чай получается. Потому что иначе может как сено быть по вкусу. Просто как трава. Это у меня часть травяная. И сюда же я добавлю мои корни. В этом случае у меня только 2 растения представлены. Это, ну, корни не видно, на самом деле обычные просто измолотые корни. У меня видео есть, как я в саду показываю растения. Это просвирник и... как же он называется? Акоп, по-моему. По-немецки я только Алланд знаю. Очень хорошее растение с запахом... коровяк. Девя сил называется по-русски. Вот это девя сил, это что-то уникальное. У него такой запах приятный корней. Даже его использую для окуривания помещений. Я буду, к сожалению, по видео запах не передать, но корень аланта этого девя сила дает запах и, соответственно, лечебные свойства. А корень просвирника дает также вместе с листьями. Листья тоже есть вот в этой смеси просвирника и цветочки. Вот эти цветочки розовые, это цветочки просвирника. Это он из семейства мальвы. Такие вот растения растут по садам, огородам в деревнях, часто высокие такие, как розы, мальвы такие.
Но именно просверник используется для простудных заболеваний. И вот корни его. Соответственно, у меня смесь травяная, и рядышком у меня идет вот такой вот немного корней в придачу. И что я делаю? Я, значит, корни вот эти вот заливаю холодной водой, потому что это корни правильнее холодной водой заливать и немножко настоять. Час где-то примерно. И они выделяют вот такую слизь. Потом это нагревается, не кипятится, а просто нагревается. И добавляется вместе с этим чаем. А чай обычно заваривается 15 минут кипятка. Смесь хорошо перемешать. И на 2, ну обычно как завариваются все чаи, 2 столовые ложки воды на стакан кипятка. И добавляется из этих корней уже это вот вязкая такая водичка. Очень ароматная. И пьется, просто пьется вот во время болезни, пьется как чай, как напиток такой. Можно мед, конечно же, добавлять. У меня есть мед настойный на еловых ветках. Очень такой он темный получился. Сейчас уже не буду его нести. Могу потом в другой раз показать. Вот, соответственно, на этом все пока с чаем от простуды. Следующие будут видео про обычный чай из обычных растений. Вот. Пока, надеюсь, было интересно. Счастливо.